до сегодняшнего дня я вообще не представлял, что такое углекислота. Я всегда варил на сварочной смеси. По одной простой причине, потому что когда я вообще в принципе перешел на полуавтомат, я купил себе 3 баллона сварочной смеси, потому что она стоила в 2 раза дешевле, чем стоила тогда еще углекислота. А сейчас углекислота стоит в 2 раза дешевле, чем сварочная смесь. Но баллоны со сварочной смесью и углекислотой, по крайней мере в нас в городе, считаются невзаимозаменяемыми, поэтому приходится переплачивать сейчас за сварочную смесь.